скоро зима. Решил сделать на мотособаке тут такое ТО. В общем, все началось с подвески. В итоге пришлось практически все катки вынимать, смазывать на тележках. Все сухое было, один подшипник заменил. Также на валах вот мне тут поменяли подшипники. Тоже как бы с периодичностью с такой. Где-то они 2 сезона на валах отходили. Вот, и столкнулся я тут опять с тем, что люфт маленький появился на дом вариаторе, на вот этой станине. Тоже здесь вот 2 подшипничка меняли. Вот, и как бы разобрал вариатор. Это уже вот 2-й раз я разбираю вариатор. 1-й раз на вездеходе разобрал. Там нашел то, что какие-то отливы непонятные, как-то не до конца все открывается, закрывается. Грузики, точнее, вот эти ходят. И получается, на этом уже езжу, наверное, лет 6, наверное. 1-й раз вот его разобрал, с виду было как бы все очень хорошо. Решил тоже, что нужно смазать, и тут как бы по-другому никак не смазать, только разбирать. Вот эти вот шплинтики вытаскивать, втулочки разбирать. Не знаю, можно напрыскать какой-нибудь силиконовой смазкой, но она как бы навряд ли туда проникнет. Или если проникнет, то ненадолго. То есть как бы лучше разобрать. В этой части тоже все так не особо крутится так с напрягом. В общем, решил такое тоже ТО вариаторное сделать. И как бы такую обнаружил в этом вариаторе тоже такую вещь. То, что вот этот грузик, вот он не доходит 5 миллиметров, получается, до конца. Эти все ровненько ложатся прямо на эту штучку. А этот вот не опускается. И, видимо, походу я вот постоянно так ездил. Хотя с виду он нормально вроде работает. Оказалось, что тут вот такая вот выработка. Тоже вот это надо, видимо, напильником устранять, чтобы он до конца падал. А так, наверное, тоже выход меньше получается у меня, если груз не ложится до конца. Так что, наверное, вот все равно новые вариаторы, если чисто для себя, так, скорее всего, если есть желание, можно разобрать и посмотреть, что внутри творится. Потому что, как бы, нареканий никаких не было, допустим, вот на этом. Другой вариатор, он как бы жестко очень трогался. Как бы дело не в пружине. Я здесь пробовал, пружину тоже менял. Чуть поплавнее стало. То есть так чисто разобрать и посмотреть, в каком состоянии вот это все дело, как оно все ходит, вот это. И если оно будет на сухую работать, очень большая выработка здесь получается. Я уже это на другом смотрел, в этих вот всех местах. Буквально через там несколько рыбалок уже чувствуется, что оно как бы это жестко он ходит, если не смазывать его. Еще тут столкнулся с такой редкой неисправностью, я не знаю, неисправность, не неисправность, но у меня вот такое вот впервые. В общем, поехали на рыбалку и как бы проехали, наверное, километров 2, наверное. Как-то двигатель странно стал работать, хотя я постоянно тут ползаю, что-то смотрю в нем, чтобы все в порядке было. И в итоге такой стук-то стал жестче, и как бы я его заглушил, мотор. Пошел посмотреть, что тут. В общем, ничего не нашел такого глобального. Стал заводить, и ручка стартера брыкнула в обратную сторону очень сильно, прям очень-очень так. Зажигание до этого было все выставлено. В общем, думаю, что-то карбюратор, не карбюратор. В общем, думаю, сползаю в клапана. Полез в клапана, снял эту крышку и увидел то, что вот у меня вот это коромысло выпускного клапана, весь зазор полностью на нем ушел, и тут вот получилось, наверное, миллиметров 6, наверное. Получается, вот эта штанга, вот этот болтик, он у меня сам по себе раскрутился. Сюда как бы в принципе не ползали, и клапана как бы аккуратно регулировали. Вот, не знаю, может
просто все равно затягиваешь, растягиваешь, и как бы вот этот зазор полностью ушел. Как бы проблема была его обратно закрутить, потому что не было никаких ключей таких подходящих длинных головок с собой. В общем, как-то, не знаю, там Томасом его затягивал, вроде затянул. Вот, а зазор выставлял по бумаге примерно где-то вот, получается, тут на выпускном 0,20, а на впускном 0,15. И где-то вот бумагу, наверное, я раза в 3, наверное, сложил. И это она у меня была такая скотчем обклеенная. Как раз вот, чтобы он там проширкнулся. Ну, вроде вот как бы выставил зазор. И, ну, в принципе, завел мотор. И все четко вообще заработало. И получается то, что примерно даже в зазор попал, потому что я вот потом щупом померил. У меня где-то в районе 0,20 и получилось. В общем, такая вот беда. Вот такие симптомы. Такой стук начался. Такой сначала небольшой, вроде, ну, еле слышно, как бы что-то значения не придал. Потом все больше, больше. И ну, думал, может, что-то с поршневой или, не знаю, мотор умер уже. Хотя масло тоже тут как бы периодически меняется, все нормально. Как бы в сам двигатель пока еще никто не заползал. И оказалось все дело в клапанах. То есть, ну, не знаю, вот как бы уже 6 или 7 лет езжу на собаке. И первый раз вот такое вот у меня, то, что вот, ну, как бы вообще услышал то, что клапан сам раскрутился. Вот. Так что вот, не знаю, думаю, сейчас это все дело потом растянуть и вот на фиксатор резьбы посадить, чтобы он стабильно уже там никуда не раскручивался. Вот эти вот штанги вот эти вот, которые впускные, ну, выпускные и впускные. Так что вот как-то, не знаю, может у кого-то была такая ситуация. Это так, не знаю, в лесу тоже как бы еще это все на снегу не особо удобно, конечно, делать, когда холодно. Вот. Ну, такая техника тоже постоянно нуждается в таком в контроле, наверное, чтобы за ней смотреть. Еще была такая тут беда небольшая тоже, ну, в лесу. В общем, начала заливать свечку, получается, начал карбюратор переливать. Тоже, ну, где-то я видал такие видос, по-моему, давно-давно видел, что вот, надо вот этот поддончик снять. И как бы получается тут такая, ну, ось тоже, на которой поплавок ходит в камере поплавковой. И вот игла забор, это, которая закрывает подачу топлива, на ней пружинка стоит. И, в общем, как бы, ну, видимо, когда это там на игле резиновая такая поверхность изнашивается чуть-чуть, может, или как-то она не запирает, или какая-то песчинка, может, попадает, или еще что-нибудь, грязь какая-нибудь. Ну, этот отстой, конечно, надо сливать иногда, я сливаю его. И вот эту пружинку немножко надо как бы вообще чуть-чуть подрастянуть, и получается то, что игла будет сильнее запираться. То есть, ну, в каких-то таких полевых условиях тоже можно обойтись вот этим делом, чтобы как бы, ну, ехать дальше куда-то. Хотя тоже такая, ну, не знаю, не часто, наверное, у кого-то происходит такое.